Всем привет, ребят, с вами Макрон Набиряков, и сегодня у нас, новое видео. Без вас этот процесс никак нельзя было начинать. В общем-то, сначала я хотел сказать, я тоже сразу уже попёр. Я хотел сказать то, что в нашей деревне наконец-то выпал снег, мы уже разукрасили деревню. Во. Как вам? Короче, ладно. И так как уже на улице холодно, а дома, собственно, как бы тоже холодно. И поэтому я решил именно здесь установить камин. Ну что ж, по щелчку пальца сейчас я установлю камин. Опа, ну как? Что ж, вот такой вот каминчик. Да. Ну, точнее, хотел я вам сказать то, что это не я его установил, а человек один. Ну, в общем, установил. Вот такой вот каминчик. Теперь явно будет тепло. Да. Эх, ребят, погреюсь. В общем-то, включу камеру, когда скажу, какие ощущения будут. В общем-то, ребят, прошло времени так, немного, конечно. Но даже за это маленькое время этот маленький каминчик смог реально нагреть. Сейчас вот камин, он тут полностью защищен, но ничего не должно гореть, то есть все. Сейчас я, короче, в общем, схожу за игрушками к этому камину. Там повешу что-нибудь, перевешу. Вот. Ну что ж, включусь, когда куплю это все. Ребята, это что такое делается? Вы это видите? Либо камин что-то сделал. Капец. Купил, в общем-то, одну игрушку. Ладно, что это про игрушку? Тушить дом надо. А, куда я залез? Фух, вот это передряга с этим камином. Ты что, обалдел, что ли? Короче, купил я вот такую вот игрушечку. Вот сюда поставлю. Ты что, обалдел? Я чуть не понял, а? Все. Тумба-юмба. Грей давай. Я не знаю, что, сказали то, что все будет хорошо, типа, все установили нормально. Вот, ребят, сижу, вот знаете что? Вот сижу сейчас здесь дома, и вот около этого камина. И вот такое ощущение, как будто бы газ какой-то. Ну какой еще, блин, газ? Это камин. Знаете, вот пойду, наверное, прогуляюсь. Ну, вроде бы такого больше не должно быть, я честно не знаю. Ну, что-то такое ощущение реально. Открою, как я двери, вот. Все. Пойду немного прогуляюсь. А чё? Эх, еще что у меня камин теперь есть. Короче, хожу. Это что такое? Так, стоп, ребят, мне что-то это не нравится. Опять этот камин что-то учудил. Хотя как он может учудить, если он не живой? Да. Такого раньше не было. В общем-то, ребят, я тут полазил и кое-что нашел. Это было прилеплено к нему. Я вспомнил то, что магазин назывался «Магическая лавка». Реально. А может быть, он проклят. Хотя ладно, что я себе говорю? Камин проклят. Все, валяйся тут. Что ты, житель? Очень интересно. Забирай себе каминчик. Он тут мне дом немножечко поломал. Да, мне такое не надо. Ну ладно. Что тогда, пойду. Так, ребят, ну что-то с этим надо делать. Ладно, давайте прибираться. Раз, и все готово. Так. Да, ковер было сложно установить, и до сих пор я даже вот здесь вот не восстановил. Ну, в общем-то, ребят. Ладно, давайте, а то уже скоро вот вечер, по-моему. Да, уже вечереет потихонечку. На завтра скажу, как, не сжег ли он мне дом. Ладно, все. Давайте, возможно, это все просто я себе накручиваю. И на самом деле он даже дом, ну что это, он мне даже дом, наверное, не спалит. Наверное. Ладно, короче, расскажу все завтра. Проснулся. Ты кто такой? Хотя с кем я говорил, с головешкой. Что это? Ну его нафиг. Чуть табличка. Так, давайте прочитаем.
Отдавай камин. Я надеюсь, это красненьким написано. Это же, ну, просто красной краской написано, да? Так, ребят, вот честно, меня сейчас это реально не устраивает. Я вот этого вот Аркадия, или кто-то такой, вот это все, забирайте себе. Короче, я сношу это все по щелчку пальца, как в начале ролика. Ну, пожалуйста, все. В общем-то, ребят, больше никаких вещей из непонятных магазинов. Ну его просто нафиг. Что ж, ребят, я надеюсь, больше мне не придется покупать из каких-то таких магазинов какие-то такие вещи. Ну, странные, собственно. Поэтому, ребят, пока еще ничего-нибудь не случилось, на этом ролик будет уже заканчиваться. Что ж, спасибо, что посмотрели это видео. Спасибо, что подписываетесь, и спасибо, что не отписываетесь. Ну что ж, а с вами был Макарон Бирюков. Смотрите меня почаще, и всем пока.